Всем доброго времени суток! Вы на канале «Ну что, свяжем?» И я Оля, мой канал об узорах крючком. Сегодня хочу вам показать очередной интересный, несложный, очень оригинальный узорчик. Буду вязать я вот с такой пряжи. Скажу, что это летняя пряжа. Более подробную информацию расскажу вам в конце видео. Она вот такая вот тоненькая. И крючок у меня сегодня получается моя рабочая лошадка, вот номер 3. Вы в свою очередь берете свою пряжу, правильно подбираете под свою плотность вязания на крючок, чтобы у вас все получилось. Схемку к сегодняшнему узорчику я прикладываю. Ну, в принципе, все понятно, все доступно. Кто умеет работать со схемками, можете работать самостоятельно. Кто еще пока не умеет, повторяйте за руками, и у вас обязательно все получится. Ну что, свяжем? Итак, раппорт сегодняшнего узорчика равняется аж целых 19 петелек. Представляете, какой большой, да? Давайте я наберу 2 раппорта. Это получается 38 воздушных петелек. В принципе, будет уже все понятно. Поэтому давайте я набираю 38 воздушных петелек, а вы сколько вам будет необходимо. Итак, вначале все как всегда. Делаем петельку фиксации. При наборе петелек мы ее не считаем. Теперь я набираю 38 воздушных петелек. Поехали. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37 и 38. Вот мой будущий образец. Далее, смотрите, мы с новичками сделаем вспомогательный ряд. Пусть он у нас состоит из столбиков, например, без накида. Так? Для того, чтобы вы не запутались в воздушных петельках, в столбиках точно не запутаетесь. Итак, новички, повторяйте. 1 воздушная петелька подъема. Отсчитываем от крючка вторую петельку. 1, 2. Во вторую петельку аккуратненько вот так вот нырнули. Вытянули рабочую ниточку. Провязали 2 петельки вместе. Столбик без накида. По порядку следующую петельку цепочки точно так же нырнули. Вытянули ниточку. И провязали столбик без накида. И в следующую, и в последующие петельки цепочки вот таким вот образом провязываете столбик без накида. Сами себя контролируйте. Количество по итогу столбиков будет ровно столько, сколько вы набрали петелек в цепочку. Вот если у меня 38 петелек, да, у меня будет 38 столбиков. Все. Ничего сложного. Ни больше, ни меньше. И вот так вот шагаете до конца ряда. Понятно? У вас получается вот такая вот интересная полосочка. Очень аккуратная. Все, давайте самостоятельно, у вас получится. А в конце ряда я вас встречу. Договорились? Давайте. Так, смотрите, вот провязали до конца ряда. Вот что по итогу получается. И теперь непосредственно к узорчику приступаем. Для начала 3 петельки подъема. 1, 2, 3. Поворот. Делаем накид. И сюда же в верхушку первого же столбика мы провязываем еще 4 столбика с накидом. Повторяйте. По 2 петельки, 2, 2, накид сюда же, еще 1 столбик, второй по 2 петельки, столбик с накидом, сюда же 3 столбик с накидом и сюда же 4 столбик с накидом. Получается, вместе с 3 петельками подъема, вот эти 3 петельки, они считаются как имитация столбика с накидом. Получается, мы в первый столбик провязали 5 столбиков с накидом. Идем дальше. Накид. По порядку в следующий столбик провязываем столбик с накидом. Есть. Дальше смотрите. Теперь ваша задача накид, пропустить 1 столбик и шагаем в следующий столбик, провязываем столбик с накидом. Давайте вот этого нашего веерочка, да, 5 столбиков, будем считать столбики. Это первый, это второй. Дальше провязываем, опять пропускаем столбик. Следующий у нас будет 3 столбик с накидом. Далее пропускаем столбик, 4 столбик с накидом, пропускаем столбик, следующий провязываем 5 столбик с накидом, накид, пропускаем столбик, следующий 6 столбик с накидом, пропускаем столбик, 7, точно так же 8. Секундочку, пропускаем столбик, 8 и пропускаем столбик, получается 9. Как только провязали вот таким вот образом 9 столбиков, получается, сверху воздушные петельки не делаете, снизу столбики пропускаете, видите, у нас сам автоматически закругляется узорчик.
Далее что делаем? Накид. По порядку в следующий столбик мы провязываем 5 столбиков с накидом. Раз. Сюда же 2. Сюда же 3. Кому быстро, ставьте на паузу, либо в настройках поставьте скорость, которая вам будет удобна. Дальше 4 и 5. Вот, видите? У нас автоматически узорчик сам вот так вот раз и развернулся, как волна. Видите? Верхушка волны опустился и поднялся. Дальше повторение. Опять вы провязываете в следующий столбик 5 столбиков с накидом. Раз. Сюда же 2. Сюда же 3. Сюда же 4 и 5. И теперь точно так же повторяете. Вы шагаете. Первый столбик у вас будет по порядку сразу же, да? Первый в следующий столбик. А потом вы будете пропускать по одному столбику и провяжете по итогу 9 столбиков с накидом. Поняли? До следующего веерочка. Давайте самостоятельно и в конце ряда встречаемся. Договорились? Давайте, несложно у вас получится. Так, смотрите, вот мы провязали практически до конца ряда. Вот мы с вами вместе, получается, волна опустилась, поднялась, да, и здесь я вас оставила, вы сами провязали, как волна опустилась, столбики с накидом. И смотрите, у нас здесь, получается, была петелька подъема, да, и столбик без накида предыдущего ряда. Так вот, мы заканчиваем ряд как? То есть мы в эту петельку нырнули и провязали 5 столбиков с накидом. Раз, то есть волна поднялась сюда же. 2, сюда же. 3, сюда же. 4 и 5. Все, наш ряд закончен. Далее 1 воздушная петелька, поворот, и сюда же верхушку этого же столбика нырнули и провязали просто столбик вот так вот без накида. Есть. А дальше смотрите, что мы делаем. Мы захватываем следующий столбик вот таким вот образом, сзади наперед, столбик перед крючком. Вытягиваем рабочую ниточку и провязываем 2 петельки вместе. Это рельефный лицевой столбик без накида. Следующий столбик аналогично. Захватили сзади наперед, столбик перед крючком, вытянули рабочую ниточку и 2 петельки провязали вместе. Есть столбик без накида. Рельефный лицевой столбик без накида. И следующие, все последующие столбики вы провязываете аналогично. Захватываете сзади наперед и провязываете 2 петельки вместе. Все, и в этом заключается весь ряд. Вы не провязываете ни воздушные петельки, ничего такого. То есть каждому столбику предыдущего ряда соответствует столбик рельефный, лицевой, столбик без накида. Поняли, да? И вот так вот вы провязываете. С этой стороны получается вот такая вот картина. Да? С этой стороны, смотрите, вот так вот, видите, увеличивается такой вот объемчик появляется. Все, несложно, несложно. Самое главное, не пропустите ни один столбик и провяжите полностью весь ряд рельефными лицевыми столбиками без накида. Все. Красота, красота. Все, давайте самостоятельно до конца ряда. Несложно у вас получится. Но в конце ряда я вас встречу. Давайте. Так, смотрите, вот мы провязали практически до конца ряда. Вот наши рельефные столбики. Все отлично. Как мы заканчиваем наш ряд? Вот наши последние 5 столбиков провязали тоже рельефными лицевыми столбиками без накида. А там, где были 3 петельки подъема, помните, да, вот 4 столбика мы провязали, и получается имитация 5-го столбика. В 3-ю петельку подъема нырнули и провязали просто обычный столбик без накида. Все, ряд наш закончен. Далее 3 петельки подъема. 1, 2, 3. Поворот. Смотрите, накид. И опять верхушку вот этого же столбика, вот предыдущего ряда, да, самый первый столбик, мы провязываем 4 столбика с накидом. 1, сюда же. 2, сюда же. 3 и 4. Вместе с первыми 3 петельками подъема по итогу получается 5. И теперь смотрите, накид. Следующий столбик точно так же, как в первом ряду нырнули, провязали столбик с накидом. А потом мы делаем 9 столбиков с накидом, но перешагиваем через один столбик. Поняли, да? Пропустили в следующий. И считаем, да? Получается, это уже у нас 2-й столбик с накидом. Пропустили в следующий. 3-й столбик с накидом. Дальше пропустили в следующий. 4-й столбик с накидом. Пропустили в следующий.
5 столбик с накидом, пропустили в следующий 6 столбик с накидом. Напоминаю, можете нажать на паузу, да, либо сделать настройку, как вам удобно будет скорость. Дальше 7, дальше 8 и пропустили следующий 9. Все, как только 9 столбиков провязали, вот такая картина получается, то делаем опять с вами веерочек. В следующий по порядку, ничего не пропускаем, по порядку в следующий столбик мы провязываем 5 столбиков с накидом. 1, 2, 3, 4 и 5. Поняли, да? То есть третий ряд нашего узорчика повторяет точь-в-точь самый первый. Поняли? Все, вот так вот шагаете. Дальше следующий столбик 5 столбиков с накидом, потом 1 столбик и опять через 1 шагаете до конца ряда. Все. Давайте самостоятельно вы справитесь. В конце ряда я вас встречу. Так, смотрите, что у нас получается. Уже четко видно рельеф, да? Видите, вот он красиво подчеркивает наш узор. Закончили мы ряд точно так же, как и самый первый ряд. Вот в последний столбик 5 столбиков с накидом. Теперь опять делаем воздушную петельку, поворот. В первый столбик нырнули и вытянули ниточку, обычный столбик без накида. А со второго и весь ряд до конца мы провязываем опять рельефный лицевой столбик без накида. То есть четвертый ряд повторяет второй. Поняли, да? И все. И вот так вот шагаете. До конца ряда вы уже умеете. То есть сам по себе узор это 2 ряда. В одном вы провязываете столбики с накидом, во втором рельефные столбики без накида. В первом столбике с накидом, во втором рельефные лицевые столбики без накида. Поняли, да? Все. И вот так вот шагаете. Давайте увеличим образец на несколько рядочков, посмотрим, что в итоге получится. Но уже видно, что получается здорово, оригинально. Да? И самое главное, что не сложно. Все, давайте встречаемся через несколько рядочков, посмотрим, что получится. Итак, смотрите, вот я провязала несколько рядочков. Принцип понятен, да? Видите, какие интересные волны получаются. Они очень объемные, рельефные. Изнаночная сторона, она гладенькая, ровненькая, аккуратная. Но за счет того, что рельеф, да, получается, что одна у нас сторона лицевая, то есть узорчик не двусторонний. Вот такая вот красота. Как вам? Из моей пряжи вот так вот чуть-чуть тянется, и вот так вот практически совсем не тянется. Что у меня за ниточка? Так, смотрите. Называется она Alize Cotton Gold Fine, еще и Baby. Видите, дополнение. Итак, в моточке 100 грамм, 100 граммах 470 метров. Если цвет кому понравился, на камеру передается такой же, как он есть на самом деле. Цвет, смотрите, 15. Так. Дальше нам советуют производители, смотрите, брать крючок от 2 до 3, ну, в зависимости от вашей плотности вязания и от того узора, который вы хотите сделать. Более рыхлый, воздушный, либо более плотный. У меня, мне кажется, более плотный получается, да, крючок у меня 3. Поэтому я что могу сделать? Я могу, например, увеличить столбики в высоту. Я могу их сделать не с одним накидом, а с 2, с 3 накидами. Я могу их чередовать. То есть у меня может быть ряд с одним накидом, с 2, с 3, опять с одним, с 2, с 3 и так далее. Поняли, да? И опять же, здесь у меня могут быть столбики рельефные, не столбики без накида, а столбики могут быть с накидом, с 2 накидами. За счет этого узорчик будет более воздушный, он будет, естественно, быстрее расти. Ну, как бы принцип понятен, а дальше вы уже сами можете придумывать, как вы дальше будете делать. Как вам? Красота, красота. Смотрите, когда мы набирали петельки, да, 38 воздушных петелек, это была длинная цепочка. За счет того, что волны, естественно, получается, наш образец сужается. Это как бы учтите, когда будете набирать петельки, обязательно вяжите образец. Давайте посчитаем, что у меня получилось. Получается 38 воздушных петелек этой пряжи моей плотностью вязания, моим крючком, ну вот 14,5 точно, может быть 14,6 сантиметров. Видите? То есть сузился образец мой. Ну и здесь получается, давайте по волнам посчитаем за самую верхушку и за самый низ. Смотрите, ну вот 9 сантиметров. Видите? Вот. То есть узорчик за счет того, что вы можете столбики делать выше, он может быть у вас быстрее расти. Вот такая красота. Естественно, вы меня спросите, как можно закончить ровно данный край. Я так думаю, что один раз не получится, но я предлагаю вам,
да, один из способов. Вы начинаете провязывать столбик без накида, без накида, без накида, без накида, полустолбик с накидом, он будет чуть подлиннее, да, столбик с накидом, столбик с 2 накидами вы можете здесь провязать. Обратно возвращаетесь, столбик с 1 накидом, полустолбик с накидом. Поняли, да? То есть вы за счет того, что удлиняете столбики, да, у вас, естественно, верхушечка выравнивается. Она, возможно, за один ряд не выровняется, поэтому следующий ряд вы просто можете сделать столбиками с накидом, либо столбиками без накида. Все, и краешек ваш будет ровный. Понятно? Вот такая красота. Надеюсь, сегодняшнее видео вам понравилось. Не забывайте ставить лайки и писать комментарии. Комментарии помогают продвижению моего канала. Заранее спасибо большое. Подписывайтесь, кто еще этого не сделал. Впереди много новинок. Нажимайте на колокольчик, вам будут приходить уведомления о новинках на канале. Делитесь с друзьями, с подружками в соцсетях и сохраняйте себе в плейлисты. И обязательно напишите в комментариях, чтобы вы связали данным узором. Я вижу из данной пряжи, данным узором, это летние кофточки, летние кардиганы. Топики, возможно, да? Возможно вязать и из разной пряжи, и из демисезонной, и из зимней, поэтому пишите в комментариях, возможно, вы уже что-то вязали. Ну что ж, всем ровных петелек, встретимся в новых видео. Пока-пока.